Всем привет! Вы на канале Анопчане, с вами Наташа. Утро 9 августа 2020 мы находимся на пляже в Джимете. Пляжный эпицентр курортного поселка. Выход на пляж со стороны первого проезда. Сейчас около 9 утра. Мы с вами пройдемся от первого проезда до пляжа с выходом от гостевого проезда. Посмотрим на состояние береговой линии. Вот уже можем оценить, приближаемся к морю и видим, что водичка в море чистая. Заходим в море и ощущаем, что водичка в море прохладная. Какая температура воды в море, мы измерим чуть попозже. Как видите, водичка чистая, с небольшим количеством водорослей. Прямо с утра на пляже лишают покоя рекламщики своих услуг в рупор. Лежаки под навесами стоят 200 рублей на день. На свободной полосе между линией с топчинами, лежаками и линией моря можно разместиться на своей лежанке, подстилке. По прогнозу сегодня до плюс 34 в тени. Очередной ожидается знойный, очень жаркий день. Ко всему прочему, еще и ветреный. Уже с утра дует ветерок, но днем по прогнозу усиление ветра северо-восточного направления 10 и больше метров в секунду. При такой жаре и таком ветре увеличивается пожароопасность, поэтому население предупреждают не разводить костры. Смотрите, вот мы немножко продвинулись от первого проезда, где водичка, в общем-то, чистая, с небольшим вкраплением водорослей. И здесь уже прямо-таки застой зелени. Видно, что дальше на глубину вода чистая и прозрачная. Вот смотрите, из-за ветра рябь на поверхности моря, да? И видно прямо границу моря, чистого от водорослей. И там, где водоросли, ряби нет. Естественно, что и купающихся на этом участке пляжа тоже нет. Люди размещаются с одной стороны этого скопления тины и с другой. Видите, такая группа людей вдоль берега идет в направлении, в поисках чистого, свободного от тины моря. И мы тоже идем вперед с надеждой встретить свободное от тины море. Итак, на этот утренний час температура воздуха около плюс 27-28 градусов. На участке, где есть чистый заход в море, скопление отдыхающих. И смотрите, дальше нас ожидает по пути почти пустой пляж. Потому что береговая линия вдоль этого участка плотно заложена тиной. И вот смотрите, в тех участках, где люди не купаются, да, море свободное от людей, эту часть моря заняли чайки. О, смотрите, заходит
Очередная группа отдыхающих на посадку. Летят над морем, над нами. ДМТ – это достаточно частое явление. Заходящие на посадку в Анапский аэропорт самолеты. Итак, друзья, температура воды в море неизменна, как и в предыдущие дни. Плюс 24 градуса. Достаточно комфортная температура водички. Так что если найден чистый участок моря, то можно считать, что отдых удался. Итак, проходим участок пляжа, где вдоль берега уже прямо образовались такие скопления зеленые. Но все еще пока что это не критично. Нет никакого неприятного запаха. Плюс к этому, если вы не очень брезгливы, то эту зеленую полосу можно пройти, миновать, и в награду вас ждет чистое прозрачное море. И из-за того, что большинство людей здесь не купается, вы будете плавать практически один, вокруг будет никого. Барханчики. Но где еще в России есть такие замечательные пляжи? С таким количеством песка, с таким раздольем песчаным. Столько лет, почти всю свою жизнь я живу в Анапе и не перестаю восхищаться песчаным анапским побережьем. Вот мы уже прошли почти весь путь, намеченный от первого проезда до гостевого проезда, и на всем пути вдоль берега, почти на всем пути нас сопровождала Тина. Только в районе первого проезда было чистое море, и небольшой чистый кусочек заход в море был по пути. И вот мы уже приближаемся к пляжу с выходом с гостевого проезда. Как видите, здесь уже достаточно отдыхающих. И зеленая полоса Тины продолжается. Здесь вы видите на участке пляжа то ли направление волны, то ли вот какая-то отмель. И тоже есть вот небольшой участок свободный, более-менее от водорослей. Но повторюсь, вот эта вот зеленая полоса, это не критично. Я по ней свободно хожу, ну, возможно, потому что я всю жизнь сталкиваюсь с Тиной, знаю ее с детства, знаю, что в ней нет ничего страшного. Если она не залеживается, не чернеет и не воняет, то не вижу проблемы. Выход через гостевой проезд территории пансионата Рябинушка, пансионата Соловей. И здесь же лежаки под навесами общего пользования. Напомню, лежак на день 200 рублей.
один из центральных выходов на пляж через гостевой проезд, поэтому здесь достаточно много людей. Сейчас каждую минуту люди собираются на пляже, все больше и больше их. Дощатая дорожка, ведущая от гостевого проезда на пляж. Вот как раз мы видим поток, направляющийся к пляжу. Вареная кукуруза 50 рублей, детская площадка, пляжный бар, раздевалка. Здесь подаль от раздевалки место для курения. Отдельное место для курения, так как на пляже курение запрещено. Туалет. В общем, как и полагается, в районе всех центральных выходов на пляж собрана вся необходимая инфраструктура для комфортного отдыха людей. На этом, дорогие наши зрители, все. Рада быть полезной и информировать вас о состоянии пляжей в Анапе. Подписывайтесь, кто еще не подписан, чтобы быть в курсе, где в Анапе тина, а где чистое море. Ставьте лайки, пишите комментарии. С вами была Наташа. Еще обязательно увидимся. Пока!